Всем привет! Друзья, в этом выпуске мы проведем с вами интерактив и будем разгадывать загадки. Одни из них вам покажутся простыми, другие заставят задуматься. Чтобы решить эти загадки, вам нужно будет внимательно рассмотреть каждую ситуацию, так как ответ скрыт именно в ней. Если что-то непонятно, вы всегда можете нажать на паузу. Итак, сейчас вы увидите 10 криминальных загадок, которые взорвут ваш мозг. В ювелирный магазин была вызвана полиция по факту совершения ограбления. Ворвавшись в торговый зал и размахивая пистолетом, мужчина в маске забрал бриллианты на крупную сумму. Украденные драгоценности были найдены в саду кактусов, расположенном неподалеку от места преступления. У полиции было два подозреваемых. Это мистер Хиггинс и мистер Макбейн, которых они позже допросили. Однако после допроса не понадобилось брать показаний свидетелей, так как полицейские уже знали имя преступника. А теперь вопрос. Как полицейские поняли, кто из двух подозреваемых грабитель? Все тело мистера Хиггинса было в ранках и ссадинах от острых колючек кактусов. Тело Конана Артура было найдено на земле возле семиэтажного дома. До приезда детектива было ясно лишь одно, что мужчина умер вследствие падения из окна. Детектив позвонил и вошел на первый этаж дома, таким образом попав в комнату, окна которой выходили прямиком на место происшествия. Он открыл окно и подбросил монету, которая упала на пол. После этого мужчина пошел в квартиру на втором этаже и повторил те же действия. Затем он продолжал делать то же самое на остальных этажах, кроме крыши, она была закрыта. Посетив каждую квартиру, детектив вернулся на первый этаж и сообщил, что мужчина был убит. Вопрос. Как детектив узнал об этом? Детектив открыл все окна на каждом этаже. Ни одно из окон самопроизвольно не закрылось. Значит, кто-то выбросил мужчину из окна, а затем закрыл его. Полиция была вызвана в дом Филлис Дороти, которая умерла за несколько часов до их прибытия. В ее руке был револьвер, а на столе стоял кассетный магнитофон. На первый взгляд все это выглядело как самоубийство. Детектив включил запись на магнитофоне, где женский голос, предположительно похожий на голос Дороти, сказал: «Жить стало слишком тяжело, и я так больше не могу». Дальше выстрел и тишина. Детектив ухмыльнулся, так как уже понимал, что это не было самоубийство. Вопрос. Как детектив это понял? На записи прозвучал выстрел, а мертвая женщина не могла перемотать запись на начало. Камевояжер Джо Несбо остановился в бизнес-отеле. Мужчине предстоял ночной деловой ужин, и он решил немного вздремнуть в середине дня. Джо разбудил настойчивый стук в дверь, после чего в комнату вошел незнакомый человек. Извиняясь, он сказал, что перепутал его номер со своим, и быстро удалился. Несбо встал с кровати, запер дверь и позвонил администратору отеля, заявив о том, что в здании промышляет грабитель. Вопрос. Что же заставило Несбо так думать? Если бы мужчина думал, что это его номер, он бы не стучал в двери. С наступлением затяжных осенних дождей семейство Вимер покинуло дачу и вернулось в свою городскую квартиру. Еще до переезда Вимер договорился с соседом по даче Зильбертом, чтобы тот присмотрел за его хозяйством. Вскоре после Нового года сосед позвонил Вимеру и взволнованным голосом сообщил, что дача ограблена. Вимер тотчас же обратился в полицию, и вскоре был допрошен сосед Зильберт. Тот рассказал следующее. «Как-то ночью я услышал подозрительный шум. Несмотря на сильный мороз, я сразу поднялся и отправился к даче Вимера. Я заглянул в окно, но все стекла замерзли, я ничего не смог увидеть. Тогда я продышал небольшую дырочку во льду, покрывшем оконное стекло, и посветил карманным фонариком. В комнате был страшный беспорядок. На следующее утро я позвонил Вимеру и обо всем рассказал». После этого рассказа сосед был арестован. Вопрос. Что же не так в показаниях Зильберта? Оконные стекла снаружи не замерзают, только изнутри. Снаружи продышать заледеневшее окно практически невозможно. Детектива вызвали в довольно необычное место для преступлений.
Жертвой убийцы стала тяжело больная девушка Агата Кристин. Ее убили посредством больших острых ножниц. Однако девушку не кололи и не резали ими. На месте преступления не было обнаружена кровь. Ножницы использовали другим способом для убийства Агаты. Вопрос: каким образом использовали ножницы, чтобы убить девушку? Поскольку Агата была тяжело больна, она лежала в больнице. Ножницами ей перерезали кислородную трубку. Это был жаркий солнечный день, когда Саманта Хэммет была прилюдно убита своим мужем Джошуа. Было множество свидетелей этого убийства, но ни один человек не попытался его остановить. Джошуа действовал в рамках закона своего государства. Его не обвинили в убийстве, и поэтому он никогда не был арестован за содеянное. После убийства своей жены мужчина спокойно отправился к себе домой. Вопрос: как такое возможно? Саманта была приговорена к смертной казни. По иронии судьбы, ее муж оказался палачом. Третий раз Колин Декстер был арестован, и в третий раз он оказался перед судьей Линдси Джеффри. Предыдущие два случая мужчина клялся, что больше не будет нарушать закон, и тем самым избегал серьезных наказаний. Обманутая женщина решила максимально получить выгоду из ситуации. Линдси Джеффри сказала мужчине написать всю правду в письме и через 3 дня отдать ей. Если он напишет правду, то получит лишь 10 лет тюрьмы. Если соврет, то его повесят. Она была уверена, что под страхом казни Колин Декстер напишет признательное письмо, и на основании этого она назначит ему максимальный срок. Но через 3 дня самодовольный Декстер передал записку судье, в которой было лишь 3 слова. После чего судья изменилась в лице и приказала отпустить его на свободу. Вопрос: почему судья так сделала? Что было написано в записке? В записке было написано: «Я буду повешен». Если Декстер не был уверен в том, что его повесят, то он опять соврал, и его должны повесить. Но повесив его, эта записка становится правдивой. Смысл данной записки не может быть истинным или ложным. Вешать мужчину, естественно, было не за что. А признательных показаний судья так и не получила. Поэтому вынуждена была отпустить Декстера 3-й раз. Полиция прибыла на место ужасной аварии на трассе. Дом на колесах и грузовик столкнулись лоб в лоб, когда дом на колесах неожиданно на большой скорости пересек центральную дорожную линию. Водители грузовика и дома на колесах погибли. Также погиб один из 2 пассажиров. Полиция допросила выжившего Чандлера Реймонда. Он рассказал, что Леонард Элмор был за рулем, а он и Элрой Джеймс играли в карты в жилой зоне автомобиля. Когда Джеймс встал за пивом, произошло столкновение и его откинуло к задней двери. Джеймс ударился затылком о дверную ручку и умер. Чандлер утверждал, что ему удалось выжить лишь благодаря тому, что он сидел во время удара. Судмедэкспертиза подтвердила, что Элрой Джеймс умер от удара о дверную ручку. Однако выжившего Чандлера Реймонда посадили за намеренное убийство. Вопрос: почему Чандлера посадили за убийство? Если бы Джеймс стоял во время столкновения, он бы пролетел вперед к кабине водителя, а не назад. На самом деле мужчины повздорили из-за карт. Разгоряченный Реймонд ударил друга головой о дверь и убил. Именно это отвлекло водителя от дороги, и он потерял управление. Патрик и Анджела Лихейн были женаты уже несколько лет, когда Патрика отправили в длительную командировку. Спустя 3 месяца он решил сделать сюрприз жене и явился домой без предупреждения. Он застал ее в спальне, Анджела была рада видеть его, и как раз в этот момент он сфотографировал ее. Они провели прекрасный вечер вне дома. Вернувшись домой после ужина в ресторане, счастливая пара легла спать. Но на следующее утро Патрик разозлился, рассматривая фотографию жены, сделанную накануне. Он взял пистолет и застрелил Анджелу. Полиция обвинила Патрика в убийстве 1-й степени. Прокурор потребовал смертной казни за немотивированное хладнокровное убийство. Но Патрик показал фотографию и доказал, что мотив был. Убийство переквалифицировали в убийство 2-й степени и посадили мужчину отбывать срок в тюрьме. Вопрос: что же было на фотографии?
На фотографии видно выглядывающий из-под кровати мужской глаз. Анжела изменяла мужу, он сорвался и убил ее. Ну что, друзья, сколько правильных ответов дали вы? Обязательно напишите об этом в комментариях. А также не забывайте ставить лайки. Если наберется 10 тысяч лайков, то обязательно продолжим эту рубрику. Спасибо за внимание, всем удачи и до встречи в следующем выпуске.